Был такой случай в этом году, выращивали мы высоколиновый подсолнечник двух компаний. Представители МЭЗа, когда приехали, ну, услышали, что гибрид Колумбии купили у нас, то нельзя о конкуренте сказать. Ниже было там содержание линовой кислоты, ну и масло. 7 гибриды не ниже 7 раз, а G7. Вот, в принципе, ними довольны, за проблем нет. Сингента всегда выстреливала. Вроде ничего обнадеживающего. А когда уже убирали, комбайн показывал хорошие результаты. Особенно мне порадовал гибрид Трансол. Шляпка была маленькая, сроки посева были поздние. Дождь был а, после посева и больше не было. Изначально я думал, что урожайность будет на уровне 15-16 центнер. Но когда поле закончили, урожайность 20 по полю вышла. Все-таки Солгарт это надежно, проверено. Ну и достойная цена на выращенную продукцию по программе «Солгард».